залетел хорошо хоть далековато от нас ну, просто вот посмотрите что в лесу делается какие деревья вообще просто как, как спички камера не передает этого. сейчас подойдем к воронке воронка вот вот. страшненько страшненько Ну, Ситуация довольно-таки довольно сложная, потому что противник постоянно идет на штурмы, перемещение личного состава, штурмовых групп, ну и постоянное давление на передний край обороны. По большому счету они перенимают нашу тактику. Малыми группами начали заходить мы. И довольно-таки давно. Но они переняли нашу тактику. И штурм малыми группами, завод людей малыми группами. Но мы недалеко от границы относительно. Сейчас вообще в Белгородской области. Стык Курской и Белгородской области. Это населенный пункт Демидовка и Гаптаровка. Частично Поповка. Так, сейчас нам дали задание. Больше того, часть разведку вести. Пилоты. Как раз именно, да. Надо. А, Це давай, я снова трех трьох Плюс. тележкою. Двухсотый у нас? Да, наверное. Может трехсотый, может двухсотый. Все. Тут шатры три идут четыре, на четыре. Так что... Шо... как э, Плюс... Э, Артопедали. А будет працевать. Вы кожен день летаете тут? Кожен день, то есть у нас первый вылет где-то без десяти В зависимости какой состав вылетает первый, и пошла карусель. То есть непрерывное нахождение в воздухе, стараемся поддерживать, как бы, чтобы всегда была возможность корректировать огонь, если какие-то найденные цели передаем дежурным. Дежурные Знаете, уже определяют, чем эти цели куратуют. А что вот, вот вы каждый день летаете, что вы наблюдаете с такого а вот, чтобы В основном ты... перемещение живой силы на заход идут, как бы, к ЛБЗ. Алексей, расскажи, что ты напарник сейчас робить? Он я нашу армату. Ну, чтобы экономить час, и чтобы сразу... Наша задача сейчас получается просто дивиться, куда падает снаряд, и чтобы они уже выталкивались от того, куда падает снаряд. Мы стреляем в район между... Блядь, Все внимательно, вы Это наша цель. Надо пристрелять. Все, давай, паук по готовности. Сделай, как тебе я уже... А, надо, чтобы не было... Надо, чтобы не было... Надо, чтобы Нет, все правильно. Ты идишь на бал. Я ее запросы твоя выйдет. Заброса выйдет, и когда вы упадешь. Чем больше пилотов, тем больше спроса.

Пока я .No держись. Сейчас на самый активный момент. Просто масса участок, Сейчас? Да, могу, на телефоне. Лансете. С

больше занимается контрбатарейной борьбой. Прерогативные цели это минометы, пехота, скупчение живой силы, ну и техника перемещения. Если туда FPV не достают, рэп стоит или еще что-то, то работает артиллерия. Потому что пилоты, если мы пилотов с оборудование, оборудования уничтожим, то противник останется либо без глаз, то бишь он не смотрит уже вести разведку, ну либо без FPV, что тоже довольно-таки хорошо. Да так целый день, ну типа я бываю по-разному. Буває таке, що можемо за годину викидати. Це все воно ну, типа комплект який є в нас Шампонь шампон. Є заберуснім. Це вже зелені типу, так? Да? Що небо. Там більше небо, це що. Єдина проблема. Заходь і срідимо. Як по інтенсивності роботи, як загалом? Сотки десь 30. 30-40 штук викидаємо. Mm -hmm. Є розуміння, по чому працюєте? Це там, жива сила чи там. В основному, так, да, жива сила піхота. По да, початку не було одразу, то фіпіків багато, а зараз постійно небо грязне. Власне, через дрони дуже важко працювати. Так. Да. Зали, дрони. Стараємося не працювати, щоб нас не спалити Вони у позиції, бо якщо спалили, то вже все. У нас по-любому. Якщо не гармату розіб'ють, то. До нас пока лечить. Сполка не так страшно, как эти дроны. За одним пехотинцем никто не будет гоняться гарматой. Это просто будет вытрата снаряда. Если, конечно, идет группа, то да. Тогда уже артиллерия будет работать. Особенно если что-то несут. То они несут, как правило. Это БК, вода, ну и еда. Основной упор на БК. Потому что они нагружены идут как много Нужно будет уничтожать, чтобы ну, перебить. Лінії снабжені проще було нашим військам. Без логістики буде намного сложнее. Без логістики без глаз без розвідки. Німи легше справитися. Ну і зберіть настрой. Перехвати у них опадніх настроєнний доволі таки много. Ми проводимо тут можна сказати дуже багато часу без. Ну, без цивілізації взагалі ніякої. Дуже багато часу. Там ми приїжджаємо, можемо бути три місяці на позиції, приїхати на тиждень на відпочинок. Там поїхав раз в місто, скупився, ти виїжджаєш в місто. Взагалі, бляха, навіть не розумієш. Тебе просто треба, щоб за руку, як дитину водили. води. Це, це воно так і є. А так, ну, я кажу, я себе тут по саці. Комфортніше почуваю, як десь там в місті, ну, в місті десь серед якогось ну, тої суєти людей. Ага. що Люди ходять там, мітушаться своїми справами, займаються. Мені набагато комфортніше тут. Я держав, хлібик він прийшли. А они? И они воюют, ну, процентов 90 всей войны прошло и идет на нашей территории. Так почему, если им можно, а нам нельзя? Я не вижу в этом никаких порушений моральных или каких-то принципов. А ну, в ПК, если у тебя вендеты, Да нет. нет. Ну, просто, просто работа. Чем больше мы, допустим, будем у них забирать. И меньше будут они забирать у нас. И будут силы свои перекидывать к нам на свою территорию.